соседский, да? Да. Они продали, что ли, его или бросили? Что-то у них там все земля и все олег. Угу. Тополы еще были, нет? Олег, туалет вы тоже делали, нет? Это я привез. А что там песок, Олег? Тут тоже песок, земля, что ли? Везде песок. Сколько там песок? Здесь полностью песок, грунт. А у нас войлочная вишня. Вишня войлочная. Вот она, Иринка, слышит, стоит. А. Милка купаться хорошо детям-то. Это просто мальчику. Дай-ка папа поснимаю, дай сяду. А дальше. Ой, да я надеюсь, не замораюсь. А дальше. Фу, так воняет здесь. Сейчас я продемонстрирую, смотри. Вон, погоди. Песочек, он говорит. Подожди. На землю не ложи, Олег. Так, где будет палатка, где будет? Ой, Дим, ты же ставишь, давай. А. Глубоко? Мелко. Папа, я тебя снимаю. Ровно как раз. Где? Ты стоишь там ровно. Ну да, вот. Тут никаких коряг нету. Как это папа учил делать как? Растительностью, видно, с травкой, но такое. А вон лилии, кувшинки. Не надо мне доставать, Олег. Не надо. Достану? Не надо. Ну что, для купания самое то, что я хотел. Я снимаю уже. На видео? Знаешь, чтобы снимать тут надо. Ты снимаешь? Ну. Я тебе позировала. Папа, тут можно разбежаться и прыгнуть. Знакомый песня? Слушай, я его выкину. Разбежаться и прыгнуть. Дело в том, что здесь же Я мелко. его выкину, а кто-нибудь за ним приплывет. Давайте. Ага, он тонет. Он тонет. Сама поплывешь. Он мне не нужен. Давайте. И как мы. У нас суша есть рыба. Сушеная. Мама, задняя сальто. Жик. Не представляй. Хочешь попробовать? Вот за столе? Это мой. Не стреляйся, а? Как можно здесь? Помогай мне. Ой, наши почти не детские. Мы палатку за 10 минут собирали. Мама, иди сюда, здесь есть. Даже дай полчаса не соберешь. Они наоборот. Это и все, где хлеб, Олег? Это все хлебное. А хлеба зачем нет? Я купил батон и 2 булки. А? Этого же мало. Они же сейчас все съедят. Конечно, мы голодные. Мы же холодные.
Ты что, назад летала? Лишь твоя улыбка для меня свет, а прекрасней взгляда в мире Не знаю, просто как сделать, но вот я что-то сделала. и когда увижу я твои глаза. Снимите меня отсюда. Я же сказала, надо 3. Ты куда полез? Папа, я могу вот туда полезть, смотри. Здесь. Так, теперь смотрите. Здесь колышки у нас отсутствуют, а мы будем использовать. Папа, А, папа, смотри, папа, я могу туда пролезть. слушай, без них, по-моему, мы собрать их не сможем. О, ничего себе. Ой, пчела. Исан. Что? Так, давайте надо здесь помогать. Ирина, давайте все вместе подпишемся. Ирина, иди сюда. Здесь надо не одну, здесь так 3 человека, наверное, надо будет. Ирина, иди сюда. Я отдыхать приехала. Давайте не будем палатку снимать. Давайте. Просто мы забрали. Там есть коряга, такая штука, вот здесь вот. Нет, чтобы наступить. Вот, сначала могу туда забраться, смотри, Нина. Потом, Нина, я могу туда забраться. А потом вот туда, а потом если получится, конечно. Так. Дети, потом купаться вы уже не захотите. Ребят, дети, купаемся или не купаемся? Я не знаю, я не могу слезть. Я уже оттуда пробовала. Папа, а как отсюда слезть? Лисея, как ты слез? Лисея, как ты слез? Да, реально. Больше этой буквы, больше пакет стоит, чем буква. Мне не нравится, как на компьютере там лазит сейчас, роется. Настя, подай мои тапочки. Ну что там, фотографии, машины смотрят, музыку надо, Венерину, это... Настя, подай мои тапочки. Не, ну они же смотрят фотки, это же естественно. Ну им фотки, я Машу на свадьбу без их подай разрешения, мои как могу тапочки. раздавать фотки? по идее? Ну, Ну, с одной стороны, там Настя, фотки же, это Настя, подай мои же наша, тапочки. почему я должен давать все это? Так, разобраться, что-то я просто не понимаю, кто не спрашивает. А ты бы хотел, чтобы они ведь просто взяли? Подожди. Олег, давай убери ту слюню. Убери ту слюню. Олег, потом подай слюню. Ты же это, Да, Олег, Олег, подай тапочки, пожалуйста. Олег. Как подай, Олег? Олег. Нина, Настя, они вот так строят. Папа, смотри, папа, что я уже собрал. Ваня? Папа, смотри, что я собрал. Потому что насчет фотографии, раздавать свадебные фотографии мы можем ли без разрешения Димы и Маши? Я просто сейчас вот немножко подумал об этом. Может быть, какие-то моменты надо было, чтобы они со свадьбы просмотрели первые. Нет, я не положила. Сейчас я Машин телефон. Но у меня телефон Димы, который на Машине разумеется. Сейчас давай. Сейчас я тебе давай это самое продиктую. 922 390 Постой, сколько? 922 936 Надо ему 0719. 0719. Я разговариваю? Повтори. Вот, большое спасибо. Ага. Не буду, как они оба боялись. Я Да, раз, два, перезвони, смотри. потому что
самое, как бы они первые должны были посмотреть, отобрать, а потом раздавать. А то вдруг какие-то фотографии. Ну так, потому что я что-то сейчас подумал, это интеллектуальная собственность их, понимаешь, а то у нас будет потом какая-нибудь неприятная история с кем-нибудь. Так что я, ну как бы и компьютер, наверное, зря вы там, как бы скажем, Скажи, не листайте, выключить это рабочий компьютер вообще там, тогда. может материал какой-то будет для кого-то соблазном или что-то. Поэтому закройте, сделайте все, что надо, и закройте компьютер. Все, никому ничего не разрешаю. Понял? Пока. Пап, пошлите купаться. Кто будет купаться? Поднимайте руки. Олег, иди купайся быстрее, Олег, сейчас тебе холодно будет. Пойдемте, дети, со мной. С разбег, кто смелый? И на видео снимаем. Не смотрите туда. Да все равно ничего не видно, так не Пойдемте купаться. Пошли. Папа, только надо там купаться, тут и... Ну, Нин, ты купаешь? Будешь купаться, нет? Давайте. Кто с разбега? Я побежал с разбега, да? Кто за мной будет? Давайте по очереди. Побежали. Побежали. Шорты-то сними! Олег! Пап, ты шорты забыл снять! Пап! О, no, my God! О, God, my God! Ой, гуд. Пап, ты шорты забыл снять! Далековато он. It's too late. Ну давай, смелей. Ну я не понимаю, ребят, зачем вы приехали сюда? У! Давай, Прыгнуть. прыгнуть мелко здесь, ты чё? Ну, спусти на ноги, так ты... А, так можешь, так. А я это на видео засниму. Давай первый. Нет, я такой, когда они... Ох, какая вода. Самый последний нож. Потрясающе. Я пап самый последний. Олег! Елисейка, давай я тебя снимаю быстрей. Ты меня замучила своими нотациями, иди нафиг. Пап, что ты шорты-то забыл снять? Ну что, давайте, ребятки. Так, а тут ил, что ли? Песок. Это песок? Ага. Так. Настя, смотри! Настя, смотри! О, тут стою. Сейчас ты. Олег, я тебя не вижу. Я пойду за этой кувшиночкой, скажу маме. Не надо. Я хочу пройти. Я знаю, как эти цветы называются. Это кувшинка? Да. Вон от цветочек, Елисей.
больше цветочек нет. Есть, вон один. Где? Вот. Это мой. Где? Они знают? Вот. Нет, понимаешь, они... Я не вижу где. Да вот желтый. Да, они просто знают, что такие кружные там, понимаешь? Да вот впереди тебя. Ну, немножко сбоку. Где? О, что это такое? Еще не раз... А, подожди, процвела уже. Где? О, да. Сегодня мы с тобой. Елисей. А? Лягушка или пока? Дубль 3. Папа, еще одну вот такую раскопать, нет? Вот Нет, здесь. пока не надо, может мы потом забьем просто колышко. Будем здесь, потом мы пододвинем. Так, бумагу давайте. Бумажечку. Вот туда вся бумага. И оказывается. А вон там что? Так, самые сухие у нас где первые были? А вот тут еще есть бумага. Бумагу пока. Нет, он упал. Ну ладно, положи сюда. Да, быстрее сюда. Его нет. Ну, там сантиметр 2. Дашка. Дашка, покажи мне. Покажи, нет, я там ну, покажи, не надо. Покажи, что ты написала. Вау. Покажи, где вау. Валяешь на это. Дай в наушники. Папа, я 2 ямы вскопал. Много ям не надо. А то потом. Ну, если что, это для мусора, папа, яма. Здесь можно делать ямы, и туда мусор можно. Тут вот еще есть газет. Я знаешь, папа, зачем это делаю? Просто мне земля или песок нужен. Вот туда, чтобы играть. Моя Карина. Кому что ей нравится? Они похожи. Настя. Настя, А? сухую траву немножко носите ко мне. А? Сухую траву бегом сюда подтаскивайте. Сухая трава нужна сейчас. Какая трава? Где ее можно взять здесь? Ну вон, везде она, везде что вы. Не смешите меня. Пап, сухая трава. Сухая трава желтая, вот она так и сверху ее скрываете и подносите. Сухая трава это вот. Можно на поле подняться, вон там рожь или что? Рожь, давай сюда потом. А у меня есть бумага. Ну, бумага тоже хорошо, если есть. У нас сгорает быстрее. А травы граничные. Ну, мусор. У меня побольше песка. И там много-много мусора. Давай поднеси. Вон там на поле сухой травы много. Это только для начала надо сейчас. Она... Из машины мусор. Так он хорошо, мощно забирается.
коробки разные нужны? Коробки нам самим нужны. Коробки есть, нет? У нас вон там вот коробки от сока есть. Если надо. Важно это. А, да, кстати, одна. А, две. Кстати, а еще вон там вот есть. Ведро чистое, да, помыто? Нет, таких же не надо. Не знаю. Да, вроде чисто. Чё? А что ты снимаешь? Рыбачат. Пап, пробки тебе нужны? Ай, ну ты музыку поставишь. Я все порезать. Загорается. Папа, а что за дымина? Вот, разгорается. Давай, ложи перемешку. Сейчас займется. Нет, надо будет то. Ну, сейчас. Ну, вот сюда и потом тут. Там есть еще у вас, нет? Давай сейчас насыпем чуть-чуть. Кроватка. Че, нашла? Чё, потухает, конечно. А что, воды нет? Она еще капает. Вода там. Ну быстрее стена. Она еще капает. Блин. Как так ложить? Прям так ложить? Ну да. Да что такое? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Мамочка, привет, ты дела? У меня нормально. Рекордов Гиннесса надо записать. Зачем? Рекордов Гиннесса. На. Книжку рекордов Гиннесса. Книжгада, перед рекордом будет, да? Мам. Так, ну что, воду теперь можно Пап, ты зажигать? снимаешь? Да. Ну, я. Ну, хотя... Мама, хочешь, я тебе скажу, пока мы изучаем? Нинка, да Нинка. Мама, я поеду, но мама скучаю, я туда хочу. Туда. Ух ты, Поедешь? тут уже. К Эссену. А у нас крышка есть? Не, уже вкусил. Чешется. Ну, я говорю. Что тут какие-то фонари? Стаканчики. Да. Да. Щит! А вы его помыли, нет? Хоть из дома так взяли? А? Красная решуска. Здорово, что ли? Здорово, да здорово. Мама, это же Мишка. А крышка какая-то была ведь? Она нужна же где-то. Котики? Ну так цепляют. Это же салют. Какой абсолют? А ты мама выключила? Так, вот теперь надо сюда. Папа, это ведро жалко? Нет? Мама отживали уже так. Мама, что такое белое все? Дым от нас. Дым? Да. Мам, смотри, там как облако.
Это Вот дым так от вот. нас шел там. Сейчас уже не дым, сейчас костер. Смотрите, как стоит. Ого. Вот сюда надо такую деревяшечку, чтобы она вот таким крючком назад была. Вот раз. Такая, есть? А надо и срубить надо было. Ну подержите кто-нибудь здесь. Вот так. Сейчас закипит очень быстро, приготовьте все к чаю. Столько дров у нас. Молодцы. Мы молодцы, папа, да? Молодцы вы все. Особенно мама на шиповником пособирала. А шиповник разве горит? Дров у нас там целая гора. Хоть там никто их не видит. Мама, смотри, здесь город, да? Ну, здесь вертолеты, ну, аэропорт, да? Здесь, Как мам, здорово с музыкой со своей. Ну, ты поняла, да? Здесь, например, аэропорт, да? Здесь там много самолетов, вон вертолеты, здесь машины, все такое. И здесь с другого города, там далеко-далеко, пускают бомбу. И прям в аэропорт. И все загорается, и аэропорт горит. Хочешь горячую палку тебе? Зачем? Ну, типа, горит О. аэропорт. Уже бурлит. Ну пойду я сейчас приду. Давай. Бурлика? Уже бурлит. А, бурлика. Я в бурлика пойду. Что, чё все на меня? Нет, чё все на меня? Мама, смотри, это я сделал яму. Олег, ладно, я не дам. Настя, это сюда Интересно, вот в эту- какая пушка надежнее? Это? Или это? Я фокусник. Попробуй туда вот этот железный шарик положить. Они у меня там закопаны. Ты чё? А чё? А, Алиса, смотри, представляешь, сейчас прям там деревяшка зажжется. Вот эта, которая сама палочками. Она здесь жгется, она... Вон уже горит, смотри. Это не горит. Нет, я же видела, там прям полыхнуло так. Это оно там только что в сторону, видишь, там попущено. Так, смотри, это наш. Ты что делаешь? Ровно если перевернется, вот здесь ёбается. О, рон за ним Завтра А? будет солнечная погода. Не Почему? шатай, идёшь туда в стола Почему? быстро. Вон полоса розовая. И как ты узнала? Где еще один третий взрыв? Где третий взрыв? Именно в доме. Слушай, мам, папа. Ай! Ну да. Окей, канал. Роб стал целовать. Это как? Бай-бай, свидетель на Робка. Олежа, один штанишки иди. Чем? Комары закусают. Не греши. Не плохие. Мам, а Бог же мог раньше куда-то... О, быстрее на подкаст. Машоночка, ты без меня не можешь? Ну, конечно. А что? Вы уже кушаете? А я? Кто не работает, тот нет. Так что иди работай вначале. Я работала. Я... Ты дешевая! Давай, вылетай. Нина, подержи, пожалуйста. Нина, подержи, пожалуйста. Нина, подержи. Ты хочешь мне руку отрубить? Подержи.
Все, снимаем. Папа, почему я не люблю запах сушеных вот этого и вот этого? Странно. Вот. Какой у тебя больше остальных. Теперь чай, дай мне заварку. Сюда можно наливать? Можно. Нет, заварку будем туда ложить. У нас с тобой больше. Туда завариваем заварку. У нас с тобой больше всех. Да, с Артемом. Какое место здесь, да, Так чётко? хотели, но Всё. не захотели почему-то. Чай готов. Подходит к концу, белым путем направляю. Ух ты. Сколько чая будет у нас. Да, ты крутяк. Здорово, получается. Как бы вот эти вещи только что потом сохранились у нас. Поняли, дети? Вы запомнили, как надо работать, да? Делать. Нет, у меня там комар улетел, я бы так сделала. Его нужно я под музыку? Вот так, да? Так, вот так, вот так, да? Так. Тын, тын, тын. Нет, уж. Я уж что-то, зачем мне так делать? Папа! Комар, мама! Я моя. Комар, мама, комар! Комар, мама, комар, комар! Раз, Через два, комар и вот здесь. Всё. Мама. Ой, комар, комар. Скажи свои ямки. Ну и ну. Так, это Нина как бежала, надо было снять. Какие-то ямки снимаешь. Ниночка, побеги еще. Комар, Вы Нина, видите, комар, что Нина. надо видеть. Давай вместе так одновременно. Комар! Что, молимся, Нина? Побежали? Надо, Вы же Сейчас. Елисей, пойдемте помолимся. Давай. Нин, давай молимся. Я хочу кушать. Нет, это неудобно. На сюда положу. Тебе и папе. Самый большой. Ай, комар, ай, комар, комар, комар. Не нервно. Комар. Раз, два. Комар. Там. Да нет, это начали. Комар. Комар. Комар там. Давай мы комар. Не, Алексей Олег. От костра даже. Алексей Олег. Благодарим Господа. Раз правый, папа. Раз левый. Господи, вот мы собрались, Господи, мы увидели, что мы можем, Господь, что мы можем наши или что-то, Господи. Мы просим, чтобы мы были круче, мы помогали, Господи. В этот час мы благодарим Тебя, что у нас все так благословит, и дрова у нас, Он для нас приготовил, Господь. И мы спокойненько, без проблем все смогли сделать костер, можно чай быстренько сделать. Только с палатки не смогли забраться, там надо запчасти. Ты запчасти туда положил? Да, внутрь я положил, я Вот положил, там я. надо будет, Господи, сделать. И так у нас все прекрасно. Ну, Господь, мы еще увидели свои недостатки. Я прошу, простите меня, Господи, мы, Боже, мы просим, чтобы Ты приходил в этот час близко. Благодарность, Богу, что цены для себя. Аминь. Я подложу. Папа, я подложу. Ходи. Подожди, давай в тему пить. Нет, вот же кушай, что булочку. Как Харри Поттер.